с новым роком Вас, з Різдвом Христовим, любі хлопчики і дівчатка. Якщо ви не знаєте, як цікаво провести своє дозвілля, ласкаво просимо на наш дитячий майданчик, місце, де проявляються кращі дитячі здібності та таланти. А сьогодні у якості творчих експертів у нас учасники танцювального колективу Адреналін, що в обласному будинку художньої творчості. Зустрічайте, будь ласка, Сашеньку Кулакову, Катюшу Перельот і Каріночку Андрієву. Також у нас у гостях керівник колективу Олен Олена Борисівна Зубовська. Доброго дня! Дякую, що ви Доброго сьогодні дня. з нами. Насправді, ви знаєте, дуже добре, коли січень місяць починається, знаєте, з таких досвідчених фахівців своєї справи. І думаю, що сама назва адреналін це вже багато про що говорить. Олена Борисівна, коли почав працювати колектив Адреналін? Ну, наш коллектив на базе дома творчества областного дома художественного творчества работает всего лишь третий год а ну, свое начало мы начали в доме творчества заводского района это был 2008 год так сложилось я работала в доме культуры моряков и так сложилось что ну, дом культуры скажем так закрыли и мы долго искали как бы где нам можно ну, Коллектив, проявить да, свое проявить, творчество. да свое творчество продолжать проявлять, да. И вот нам порекомендовали заводский дом творчества, там как раз была директор Лариса Викторовна Щукина, и она с радостью нас приняла к себе туда в дом творчества, вот. А потом получается, что она перешла работать в областной дом творчества, и конечно же, да, мы за ней, ну не сразу, конечно, вот, а через определенное время, я должна сказать. что что как бы, мы с Ларисой Викторовной все равно не теряли связи. И она такой человек, она всегда как бы вот, тех людей, которых она знает, ну, она, скажем так, наблюдает за творчеством, да, да. Да, поддерживает она, э, всегда радуется каким-то нашим маленьким, пусть даже маленьким, но победам. И, наверное, наступило такое время, когда она ну, решила, что все-таки нам уже как бы, можно, э, ну, не то, что можно, а. Ну, что нам уже мы можем уже работать в областном доме творчества, потому что это уже более серьезная ответственность, уровень, да? да, более высокий уровень и пригласила нас мы с 2012 года работаем в областном доме творчества. Лена Борисовна, как процесс назовешь, так он и пойдет. Почему да. адреналин? Ну, э, я скажу, наверное, это так. Вот, э, э, ну, назовем адреналин, это как бы гормон радости. Ну, э, мне всегда хотелось, чтобы вот, э, когда люди смотрят на наши номера, на наше творчество, у них, ну, как бы возникали определенные эмоции, положительные. положительные, конечно же, э, и э, как бы вот, чтобы, когда они смотрели вот наши номера, вот что-то у них такое вот, как бы возбуждалось, чтобы они, ну получали какое-то наслаждение, поэтому конечно же эстетическое назвали. наслаждение. Я хочу сказать, что детское творчество это прежде всего положительные, позитивные эмоции. И каждый раз, когда мы приглашаем на нашу площадку руководителей, это прежде всего люди, которые несут свет, и за ними, вот знаете, вот по дорожке проторены идут детки. Кто, кто сегодня представляет коллектив? Сколько вас? Ну, наш коллектив сейчас насчитывает около 80 человек. Это четыре группы детей разного возраста. Самые маленькие это 5-6 лет. Потом идут дети, вот Катя представитель, это 7 лет. Саша, Саша 9 лет. И самые старшие дети, это вот Карина, ей 11 лет. То есть у нас еще, скажем так, очень молодой коллектив. Я имею в виду по возрасту детей, молодой коллектив. Вот. И, ну, набираем мы детей, естественно, ежегодно. Сначала, когда мы пришли работать, то, конечно, надо было как-то себя проявить. И мы в школы ходим. Ну, я хожу там в школы и предлагаю, ну, как бы приглашаю детей. А сейчас уже, ну, я так думаю, что мы уже, как говорится, заявили. очень заявили о себе и в городе. То есть уже просто приходят люди, они уже конкретно знают, что в нашем Доме Творчества есть такой коллектив. И уже, как бы, конкретно, например, вот приходят и говорят, мы там хотим в адреналин. Ну, что ж, зануритесь у прекрасными Истецтво і насититись адреналіном зараз зможуть і всі глядачі телеканалу Миколаїв. Шановні друзі, давайте дивитися презентацію колективу «Творчий номер. Енькі, адреналінчики є в обласному будинку художньої творчості. А сьогодні вони завітали на наш дитячий майданчик, і у нас з вами, дорогі хлопчики і дівчатка, є можливість поспілкуватися про прекрасне мистецтво хореографії, танцю. Перша хочу звернутися до Сашеньки, така гарненька дівчинка. Саш, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся в колективі? Шести років. Скільки тобі сьогодні? Дев'ять. То ти вже за три роки стала танцюристкою. Так. Скажи, будь ласка, чому саме танець? Мені подобається рухатися. Так. Скажи, а для того, щоб танець відбувся, що треба знати? Можливо, правильно вбрання обрати, правильно музику підібрати? Чи щось тут абсолютно інше? Як ти вважаєш? Правильно навчитися робити рухи. Рухи? Це головне Дія, діє? А скільки треба працювати для того, щоб вийшов танець, як ти думаєш? Пів року. Це в перші твої були досягнення? Угу. А яким був перший твітанок, який вдався, який тобі запам'ятався? Сніговики. Сніговички? Угу. Слухай, ну там сніговички, ну ось такі вони незграбні. Що там, які там рухи можуть бути? Чи це абсолютно як, якось не так я сприймаю? Не так. А як? Які сніговички мають бути для того, щоб передати про них ось розказати глядачу? Населя, так. Гарні так. рухливі. Рухливі сніговички. Угу. Да? Скажи, будь ласка, ось коли друзі приходять на твої концерти, що вони говорять, на що вони звертають увагу? Їм подобається як ми робимо рухи під музику. Так. Як ми гарно рухаємось. Коли е, ось за всю роботу колективу, який танок тебе найбільше вразив, тому що він був для тебе складним? Зайці. Чому вони складні? Зайці? Тому що там швидкий темп. Ось ці, ці зайці, про які ми сьогодні е, говорили і дивилися, так? Угу. Швидкий темп. Угу. Це складно, так? Дуже цікаво. Олена Борисівна, коли ви починаєте вводити дитину в мистецтво танцю, з чого це починається? Ну, конечно же, это все не сразу. Все, естественно, как в школе. Ребенок не может сразу за, за два там два занятия овладеть, конечно, и движениями, и все. Ну, э, у всех, конечно, детей по-разному. Вот кому-то, вот как Саша, например, достаточно mm -hmm. полгода, кто-то из детей, конечно, более дольше учит. Но, э, в принципе, я стараюсь, как бы, ну, хотя бы в, в конце года уже дать возможность детям выступить, потому что э, выступать на сцене – это тоже очень большая ответственность. Это нельзя просто так выйти, как бы, с бухты-барахты, э, все это станцевать это должно быть четко. Ну, конечно, у маленьких детей очень сложно добиться четкости, но я стараюсь, чтобы они э, немножко по, как бы понимали, вот, что это очень важно, очень почетно, что на сцену как бы не может выйти любой, кто кому это нравится. Елена да. Борисовна, мне кажется, хореографам надо памятник ставить, когда они восьмилетних детей маленькую, да. малышню просто выводят на сцену. И надо это все, чтобы было, э, во-первых, четко, во-вторых, слажено, чтобы действительно было показано танец, философию да. танца, да? Но я вижу, что вы на сцене с детьми танцуете. Да, так с... У нас такой вид деятельности нашей работы, что я не только как и руководитель, но когда у нас новогодние праздники, мы, кстати, очень любим новогодние праздники, и приходится участвовать всем нашим педагогам, тоже быть какими-то артистами, естественно... Наравне с детьми, на да? Наравне с детьми, да, потому что, сами понимаете, у нас нет же профессиональных коллективов, ну, артистов я имею в виду, поэтому Поэтому, как говорится, стараемся сами. Нам, нам самим тоже, руководителям, я надеюсь, интересно, но ну, другим моим коллегам. Вот, потому что все-таки это тоже определенный опыт. Мы немножко э, подзабыли, уже давно на сцену не выходили. А здесь мы тоже можем проявить себя. У нас такая девочка посередине сидит маленькая, Катюша. Катюша, ты знаешь, у тебя такой просто, просто шикарный костюм. Да, а какой-то костюм? Напугая. Слушай, это что танец у вас такой был? Да. А что это за танец? Это что просто как птички в клетке? Вот такая вот была история, или о чем? Нет, мы мы бегали, прыгали, танцевали, кружляли. Так. Слушай, а у тебя дома есть попугайчики? Нету. Нету. А как ты думаешь, какой должен быть попугайчик вообще? Краси красивый, двигательный. Так. Яркий. Легкий. Так, я с тобой абсолютно согласна. Катюш, как, когда вот впервые ты вышла на сцену, тебе страшно было? Нет. А почему? А мне было бы страшно, вот честно я тебе говорю. И я абсолютно согласна с Еленой Борисовной, что это очень ответственное мероприятие выйти на сцену, а тем более еще станцевать танец, вот, например, попугайчиков. Почему тебе не было страшно? Вас правильно настроила Елена Борисовна? Или дома тебя поддержали? Мама, папа, как? Правильно настроила Елена Борисовна. Так, а какой это был танец? Ты помнишь? Самый первый, первый твой танец? Нет, весняночка. Весняночка. Весняночка, да? Помнишь? То да. есть попугайчики это уже, можно сказать, творческий опыт. Да, да. Скажи, пожалуйста, Катюш, кем ты будешь, когда ты вырастешь? Врачом хотела. Слушай, а танцевать ты будешь? Да. А вот какой бы танец ты бы хотела станцевать? Вот о чем ты мечтаешь? Сложный танец. Наверное же, ты смотришь по телевизору разные, вот взрослые танцы, и танго есть, и современные какие-то танцы. Какие тебе больше нравятся? Современные. Так, а какой бы ты хотела станцевать? Попугаев. Все-таки попугаев. Может. Попугаи это хит сезона, дорогие друзья. И сейчас вы будете э, иметь возможность посмотреть, как же вот наши детки проявляются на сцене. В данном случае уже танцовщица с опытом. Екатерина, давайте смотреть. Все поют, все пьют, чтоб по небу Просто так можно рок звездою стать, но не знать. Слуха нет, И голос так себе, но хотят записать. дівчачий колектив «Танцювальний адреналін» сьогодні у нас у гостях, і ми маємо можливість поспілкуватися з його учасниками. Зараз я хочу звернутися до дівчинки Каріночки. Каріна, як давно ти займаєшся танцем? Ну, я займаюся танцями з п'яти років, от уже шість років. Шість років. Ти знаєш, за шість років для будь-якого людина це дуже багато. Як ти вважаєш, на даний момент, що для тебе дало це вот заняття? Ну, я стала более увереннее в себе. Ну, не стесняюсь уже как, так, как раньше. Каринчика, а ты помнишь первые шаги вот на сцену? Это так важно, вот то, о чем вы сейчас говорите, потому что многие девчонки, мальчишки вашего возраста просто мечтают иногда о танце. Сейчас модно танцевать, сейчас шоу разнообразное есть. Но тем не менее, это столько надо смелости набраться, чтобы переступить порог какой-то студии, да, начать заниматься и выйти на сцену? Ну, первый раз, конечно, я волновалась, но сейчас уже как-то это волнение прошло. Почему? Ты привыкла уже или ты просто знаешь, что надо правильно делать? Ну, я знаю, как делать... Знаю движение, поэтому не волнуюсь. Все ну, я хорошо, все выучила. да? А когда увереннее, когда руководитель рядом или когда просто в коллективе вы вместе все? Конечно, когда и руководитель. Рядом. Ну, по правильно, М мама, можно сказать, на сцене, правда? Да. Э, Кариночка, скажи, пожалуйста, какой танец тебе ближе вот, по душе? Все-таки это современный танец, это народный танец, потому что сегодня ваши костюмы говорят о том, что в разнообразии э, ваша репертуарная палитра. Мне больше нравятся современные танцы, такие, как зайцы, вот мы танцевали. Так, то есть это, о чем говорит? Какой современный танец? Что тебя больше там привлекает? Ну, э, в стиле чечетки. Так, это классно. Угу. Слушай, ну ты представляешь, сколько надо работать, чтобы вот эта чечетка ваша совместная получилась? Как дол долго репетировали? Ну, репетировала, ну, примерно два месяца угу. там три да, где-то так куда-то вы выезжали за пределы областного дома художественного творчества? да и в Скадовск и в Одессу участвовали в многих конкурсах что тебе запомнилось больше всего ты знаешь когда дети вот вне школы занимаются творчеством это такие яркие моменты в жизни вы когда станете взрослыми вы реально будете понимать что это было самое счастливое да. наверное время ваше когда вы можете с руководителем с родителями куда-то поехать что-нибудь такое показать отпадное заявить вот он Николаев пожалуйста смотрите какие поездки больше всего мне запомнилась поездка в Скадовск чего что это было это был конкурс международный конкурс еды Родина». И мы там получили третье место. Это что, международный конкурс ну, все украинские? Ну, все украинские, да. это тоже очень высокого уровня да. мероприятия. А, Калиночка, для тебя лично, вот какие воспоминания, что ты запомнила, что Скадовск просто классный маленький городок южный, где море есть, или может какие-то коллективы запомнились? Мне запомнилось э так. как мы выходили вечером на сцену, там, нам, нас развлекали, там была маленькая атмосфера, да? Uh -huh. да? Праздника. Я думаю, что действительно это очень яркие воспоминания. Сашенька, я хочу сейчас к тебе обратиться. Скажи, пожалуйста, какой у вас коллектив? У вас дружный коллектив? Да, у нас дружный коллектив, веселый, мы друг друга поддерживаем. Как вы проводите время вне вот конкурсов? Начинаются, например, каникулы. И Елена Борисовна говорит, ребятки, счастливая пора, идите отдыхайте. Вы созваниваетесь друг с другом, вы дружите внутри коллектива? Да. Так, как это проявляется? Что вы, что вы делаете вместе? Может, выезжаете куда-то? Нет, иногда мы звоним друг с другу и разговариваем. Так, общаетесь, да? Uh -huh. Елена Борисовна, какие мероприятия вот для Вас, как для руководителя, стали значимыми, показательными? Вот дети вспоминают Скадовск, а Вы как руководитель? Ну, я тоже хочу и Скадовск тоже вспомнить. Вообще любая поездка, она сама по себе интересна, потому что это уже поездка. То есть это просто, ну, скажем так, выезд из родных, родного города куда-то в, куда в что-то новое, неизведанное. Это например? Да, конечно, для детей это очень большой экзамен, и я всегда им об этом говорю, потому что выступать на сцене – это ответственно, а выступать на конкурсе – это в 10 раз ответственнее, да, потому что на тебя смотрят люди из других городов и даже иногда из других стран, если это конкурс действительно международный. Вот. И поэтому, как бы, нам всегда вот запоминаются вот эти поездки и в... на конкурсы, и вообще вот сама, сама вот эта атмосфера поездки. То есть мы ходим и по городу, по... ну и в какой город мы приезжаем, мы, конечно же, ходим по достопримечательности, разглядываем, рассматриваем. Ну, что-то вот, какие-то экскурсии обязательно, это да, в Скадузке. Да, это действительно очень сильно сближает детей, даже внутри коллектива потому что это тоже для них определенный жизненный опыт, это как бы ну скажем так для них ну что ли путевка тоже какая-то в жизнь, потому что они ну должны знать понимать, что есть какие-то определенные трудности, например в жизни что не всегда их так сказать очень легко можно преодолеть, это что касается ну как бы тех же выступлений, творчество, творчество сравнить да, себя, конечно да, же, да, с потому другим. что другие коллективы приезжают, которые тоже заявляют mm -hmm. о себе. Представляете, они точно так же репетируют, как и вы, mm -hmm. долго mm -hmm. и стремятся к победе. Однако вот вы в этом году, молодцы, третье место привезли в родной Николаев. Mm -hmm. Ну, снова сейчас я хочу предложить посмотреть все-таки коллектив в действии. Давайте будем смотреть номер. маленькие снеговички то ли, только что были представлены на сцене. На самом деле это коллектив «Адреналин», дорогие друзья. И сегодня мы с ними общаемся в рамках программы «Детская площадка». Елена Борисовна, я так понимаю, что каждый праздник – это отдельный номер. Вот сколько мы сегодня смотрели, зимняя тема у вас ярко представлена. Это вы всегда принимаете участие в постановках таких э, Дома творчества? Ну да, это были номера именно к новогодним утренникам. Вот «Снеговички» – это мы были в прошлом году у нас был такой образ снеговичков. Вот вы видели, что они у нас рухливые, очень подвижные, да, несмотря на то, что, да, ну, мы так вот как бы подумали и решили, что снеговички должны быть веселыми, несмотря на то, что как бы образ такой неуклюжий, ну, и песенка у нас веселая, поэтому вот такие у нас Это правда. Детки, ну что, 2015 год уже настал, мы его встретили, я так думаю, что у всех у вас какие-то были самые тайные желания, которые мы загадывали в новогоднюю ночь. Ну, от вас, конечно, бы хотелось бы, чтобы чуть-чуть вы приоткрыли какие творческие желания у вас в новом году. Что бы вы хотели для себя э, познать, открыть? Может быть, какие-то в плане техник новые достижения будут? Пожалуйста, Сашенька. Я мечтаю занять первое место с коллективом. Классно. Какая это будет композиция? Ты еще не знаешь? Вот ты себе не представила, но уже классное желание. Нет, Катюша, нет. а ты о чем мечтаешь в новом году? Может быть, это будет какой-то еще какой-то интересный номер, интересный образ? Да, я мечтаю красиво танцевать и, и мечтаю занимать первое место всегда. Умница это отличное желание, Кариночка. Я хотела бы, конечно, повторить еще раз то, что мы все прошли, все заново, хотелось бы повторить все концерты. И чего-то нового хочется, ну, что-то новое открыть для себя. Конечно же, это очень важно, потому что творчество должно развиваться. Когда уже есть определенные наработки, хочется открывать новые-новые двери. И запомните, детки, до тех пор, пока у вас есть это -то желание что-то для себя открывать, до тех пор идет развитие. Это правда. Елена Борисовна, ну а ваше тайное желание? Ну, я, наверное, все-таки поддержу своих воспитанников, потому что мы, как говорится, коллектив молодой еще, мы только набираемся опыта, конечно, хотелось бы достичь, определенных каких-то вершин. И я думаю, что в нашем городе мы уже как бы достаточно известны, и хотелось бы, чтобы о нас еще и знали где-то в других городах. Ну, мы хотелось бы замахнуться на какие-нибудь дальние страны, но мы, мы над этим вопросом работаем. Ну вот нам хочется, да, куда-то поехать. Ну, даже дело, конечно, я понимаю, все дети хотят высоких побед. Я тоже как руководитель этого хочу, потому что это все-таки стимул. Но больше, конечно, хочется, чтобы у детей была очень интересная разнообразная жизнь, потому что, вот, как вы говорили, действительно школа, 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 и а вспоминать они будут поездки. Действительно, занятия, выступления, свои. У нас больше. очень мало времени, но я не могу не задать вопрос: такие красивые mm -hmm. костюмы. Кто вам помогает? вы знаете это все костюмы это благодаря нашим родителям у нас очень большая у меня как у руководителя очень большая и мощная поддержка от родителей то есть родители костюмы конечно это скажем так недешевое удовольствие но родители всегда с пониманием относятся мы конечно ищем варианты чтобы было не очень накладно но все равно мы очень хотим чтобы наши костюмы были тоже красивые красочные Стараемся где-то, вот, например, вот у Кати костюм вышит, это вышивали родители. То есть родители всегда идут навстречу. Шапки наши вот для зайцев тоже делали родители. Это там мама наша делала, и, ну, наших воспитанников. То есть родители очень сильно помогают. Соучаствуют да, в творчестве, они как бы, да? да? Да, конечно. Вы знаете, час нашей встречи подходит до завершения. Дуже дякую, что сегодня вы привнесли стільки позитивных эмоций и на нашему Майдане. Для наших глядачів. Я хочу, щоб обов'язково всі ваші бажання здійснилися. Підкорюйте і київську сцену, виходьте за межі нашої славної України. Нехай всі знають, що тут живуть дуже талановиті дітки, а поряд з ними талановиті керівники. Дуже дякую. дякую і вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма Дитячий майданчик. Я не літолмач вдячна всім, хто склав нам компанію. Я прощаюся з вами, але призначаю зустріч на цьому самому місці. Але уже за тиждень. Пока-пока!